Для расшивки швов используем вот такие вот расшивки из проволоки. Одна из 8 миллиметровой, другая из 6 миллиметровой. Когда раствор немножко подсох, через некоторое время после кладки, примерно минут через 20-40, потом расшиваем вот такими вот движениями, вертикальные и горизонтальные швы. После того, как расшили, грубой тряпкой оттираем излишки раствора, которые остались на кирпиче. Если раствора где-то не хватает, то добавляем туда, надо раствор взять, который загустевший уже, жидкий, он будет мазать кирпич. Здесь то же самое. Прошивкой вдавливаем раствор, он уплотняется. Когда раствор уплотнился, уже вероятность трещин по шву меньше.
Еще раз. Вот, смотрите, как расшиваю я швы. Ну, думаю, что тут сложного ничего нету. Все видно из ролика. Здесь расшивка внутри топки каминной. То же самое все делается.